Дорогие друзья, приветствую вас на канале Королевство сладостей. Новый год все ближе, и сегодня мы рисуем камин. Это трафарет, который вы можете обвести. Рисуночек я перевела. Вот такие цвета я подготовила. Белый, красный, коричневый и черный. Картинку я заранее перенесла на пряник с помощью копирки. Фон я пока не окрашивала, мы его окрасим в конце. Давайте приступать. Начинаем мы с верхнего элемента в виде вот такого мини-домика. Проводим контур. Работаем, как обычно, консистенцией пайпинг. Возможно, нам еще, невозможно, скорее всего, нам понадобится зеленый, но зеленый мы разведем попозже, он будет базовым у нас, не пайпингом для елочки и для листиков. Я провела контур и колебательными движениями заливаю наш домик. Вот таким образом, носиком разравнивая айсинг. Так, дальше. Здесь у нас дровишки в камине. Давайте их прорисуем. Так, я намечу кирпичики себе вот так карандашиком. И красным айсингом я начинаю прорисовывать кирпичики. Оставляю между ними расстояние. Мы его потом закрасим беленьким. То есть вот так аккуратно, один за одним прорисовываем.
Вот так, кирпичик за кирпичиком мы строим наш камин. Здесь у нас в основании тоже кирпичи. Прорисовываем их также. Далее прорисовываем белым верхнюю часть камина. Сначала я провожу контур, а затем заливаю. Так, нижняя часть, основание. Также заливаем беленьким. Так, вторая часть дровишек. Так, здесь у нас такой интересный элемент стоит сбоку. Не знаю, что это такое. Давайте пока зальем вот эту часть. Так, вот эту часть заливаем беленьким. Отрисовка будет потом, когда он высохнет. Так, дальше здесь у нас корзина с растениями. Мы ее тоже заливаем коричневым пока что. Далее у нас остаются кирпичики вот по этой части, маленькие квадратики.
После того, как наши кирпичи высохли, мы можем вот эти носочки залить. То есть сам носочек красным и меховая опушка белым. Так, эту часть мы заливаем черненьким. Так, здесь у нас такой ободочек по краю горшка. Так, хвостик коричневый. И зальем до конца вот эти сапожки или носочки, как их правильно назвать. Так, все. Ну давайте еще тут у нас такие подсвечники стоят, их просто так чисто условно нарисуем. Если сложность есть, можете прорисовать карандашиком. Я рисую прямо уже сразу на поверхности. Там у нас будут стоять свечки. И оставим пряничек до полного высыхания. Начинаем отрисовку нашего камина. Сначала мы пройдемся вот так коричневым по краю, прямо по пряничку. Серединку я закрашиваю желто-оранжевым и растушевываю. Далее все щели между кирпичами мы закрасим белым. Фон закрашиваем белым. Дальше с желтым айсингом я рисую вот так огонь. И заливаю.
Прорисуем вот такие полоски на дровишках коричневым. Немножко по краям оттеним корзину. Так, на этом элементе мы вот так прокрасим черным краям. Также черным пройдемся по краю вот этих сапожков и растушуем. Вот таким образом доработаем мех. То есть я провела линию и верхушку закрасила сереньким. И вот так прорисовала черным меховые ворсинки. Дальше можно пройтись темно-красным по краю кирпичиков. Это не обязательно, но это придаст объемчик. Дальше прорисуем свечки. Так, здесь я подготовила зеленый базовый айсинг. Мы будем рисовать елочку. Сначала намечу линии. И потом начну рисовать елочку. Вот таким образом. Далее корзина наша подсохла, и мы прорисовываем вот так полосочки горизонтальные и потом маленькие вертикальные. Вот так, чисто условно.
Далее немножко оттеним вот этот домичек. Просто по краю пройдусь коричневым. Точно так же прорисуем елочки вот здесь, где корзина. Так, теперь мы вот так сплющиваем носик нашего пакетика и отрезаем на уголок. Раз и два. У нас должен получиться вот такой треугольничек. Это мы сделали для того, чтобы сделать листочки без насадки. И вот так начинаем отсаживать наши листики. Вот такими движениями. Так, доработаем огонь. Оранжевым цветом я прохожусь по краям и растушевываю к середине. Так, здесь у нас такой элемент черного цвета. К сожалению, я не сильна в каминах и не знаю названий. Ну, это, наверное, какая-то подставка под дрова, я так понимаю. Дальше красным базовым айсингом мы проставляем вот такие красненькие точечки. Оживляем нашу елочку. Точно так же здесь. Так, делаем бантики. 3 штучки. Повторяю, что айсинг должен быть базовым, потому что элементы маленькие, и они у нас не должны никуда растекаться. Так, сапожки у нас висят на таких штучках. И точно так же срезаем красный пакетик на уголок, как мы поступали и с зеленым, вот таким образом, чтобы сделать красный цветочек. И вот таким образом отсаживаем лепесточки.
Добавим еще немножко лепестков. Носик можно вытирать салфеткой, чтобы убирать излишки айсинга. Так, далее серединку мы делаем желтеньким. Сначала вот такую кругленькую, и потом проставляем точечки вот такие. Далее немножко оживим наш цветочек и черным прорисуем вот такие прожилки на нем. Белым айсингом сформируем вот эти боковые элементы камина. И внизу вот такие подставочки. Когда они полностью высохнут, окрашиваем их в серый цвет.
Немножко беленьким еще вот так пройдемся по елочке. Вот такая новогодняя красота у нас получилась.